Я поймал тебя за жабры и хотел уху сварить, а ты прыг и соскочила, я давай тебя ловить. Хоп-хоп-хоп. Слышь, ты чё такая скользкая, а? Я чё, должен бегать за тобой? Ты чё, малолетка, что ли? Да я даже за малолетками не бегаю. Пусть даже ты первая тёлочка района. Я вот тоже парень не промах. Я вот, например, вот первый парень на деревне. Не веришь? Поехали в деревню, где живут одни женщины. Вот увидишь, я буду там первым парнем на деревне.